Доброе утро всем, мои хорошие. Мне вчера в комментариях написала какая-то девушка на стриме, мол, ты что, глаз народа Украины? Мы не хотим дружить с Россией, мы хотим в Европу. Вчера на стриме был какой-то парень, он говорит, я с 2014 года воюю. Я с Донецка, но воюю за Украину. Мы не хотим быть с Россией, мы хотим быть с Европой. Так вот, пидорасы вы вонючие, я от лица всего советского народа, я как потомок граждан великой страны, которая победила, всем официально вам заявляю, кому хочется в Европу, чемодан, вокзал, нахуй. Хотите в Америку? Нахуй. И Зеленского с собой туда прихватите. Оставьте, пидоры, Украину в покое. Западная Украина. Вы украиномовные чмошники, кто воюет до сих пор за мову. Вы сами, блядь, не знаете даже двох слов, как связать на щирій українській мові. Бо ви перевертенята, ви вже переїбалися з руминами, з поляками, з венграми. Кого вас тільки там на Закарпутті, блядь, нема. То яке ви можете право мати відкривати пащеку і казати рускомовному населенню, що ми маємо виїхати з нашої держави? Я официально от лица всех нормальных граждан Украины, которые сейчас запуганы, боятся и не могут, блядь, сами побороть фашистский режим, хочу вам заявить, мы не хотим в Европу, мы не хотим в Америку, мы хотим жить дружно с братскими народами. Белорусы, армяне, грузины, азербайджанцы, дагестанцы, Чечня. Русские, великие русские немцы. Это все один народ. И раньше не было чужих детей. Мы не хотим гей-парадов. Мы не хотим, блядь, прав для ЛГБТшников. Мы не хотим, чтобы наши дети отрезали сиськи с 14 лет. Мы не хотим, чтобы педофилы воспитывали наших детей, не несли наказание в тюрьмах за изнасилование. Нам такая страна не нужна. Если вы хотите, чтобы ваших детей воспитывали, блядь, в детских садах с 4-3 класса, рассказывая, что ебаться в попу это хорошо, собирайте свои чемоданы и уебайте в эту ебучую великую Европу, блядь. Оставьте нас, постсоветский союз, в покое. И дайте спокойно задышать всем остальным. Во имя наших дедов, которые погибли, переворачиваются в могилах, когда вы памятники им сносите. Суки плешивые.